Добрый день, уважаемые зрители! Рад приветствовать вас на канале Совалмаш. С вами, как всегда, Александр Сударев. И мы с вами стали свидетелями разгрузки системы охладителя и дальнейшего ее монтажа. Я думаю, сейчас тоже частично это увидим. Пока, скажем так, фура разгружается на специально созданном для этого месте, мы с вами, хотел сказать, наблюдаем очистку уборки от снега, так сказать, но трактор уже уехал, в кадр не попал. В общем, давайте долго разговаривать не будем, а перейдем в следующее помещение и посмотрим, куда же все это дело встанет и как это будет работать. Пойдемте. Мы с вами переместились в помещение, которое непосредственно задействовано в процессе создания системы охлаждения здания. Мы с вами видим огромные коллектора, которые были сварены здесь по месту в соответствии с проектными заданиями. Мы с вами видим заготовки труб, которые были подготовлены к дальнейшей сварке. Также мы с вами наблюдаем, как ведется разгрузка всего добра, которое к нам сегодня приехало. В том углу тоже достаточно большое количество систем. Давайте переместимся в следующее помещение и посмотрим, куда это все будет устанавливаться. Здесь пахнет металлом. Ну вот, обратите внимание, достаточно большое помещение, шлюз доступа в него свой собственный, огромные те же коллектора, происходят работы сварочные, стоят 4 компрессора, они же чиллеры своего рода, и задача их как раз-таки обеспечить движение систем охлаждения по зданию и вывести все тепловые отходы в сухие градильни, которые расположены на улице. Я думаю, сейчас в ваши кадры это попадет. И как раз-таки через эти сухие градильни происходит охлаждение, то есть выброс лишнего тепла. И казалось бы, да, что сложнее, нагреть здание или охладить? Вот на самом деле охлаждение и поддержание нужной, комфортной и, главное, необходимой в определенных технологических процессах температуры задача гораздо более сложная, чем просто подключить отопление. Хотя и отопление подключить тоже весьма непросто. Ну а также вы можете наблюдать Дмитрия Александровича Дуйнова, Савельева Александра. Да? Озвучить тебя, нет? Мы ничего резать не будем. Смотрите, какое большое количество инженерных коммуникаций находится под потолком, а главное, на пути нашего следования. Огромное количество просто вентиляционных коробов, что уже даже на погрузчиках, вот Сан Санычу нашему достаточно тяжело. Ты сюда? Я понял. Я понял. Так вот не поймешь, то ли тебе привет, Маша, то ли задавить хотят. Пойдемте дальше. Но вот обратите внимание, что, опять же, под потолком, не устану этого повторять, систем становится все больше и больше. И электроносители, и охлаждение, и дымоудаление, и приточные системы вентиляции. Все это распространяется в огромных количествах. И в том числе выполняются, работы отделочные, выполняется укладка плитки. Вот эти товарищи, здравствуйте, товарищи, делают нам трубы отопления на антресолях 2-го этажа. Склады живут своей жизнью. Работ очень много. Сегодня у нас такой импровизированный формат получается. Не знаю, хорошо ли получится или нет, но будем стараться вас порадовать чем-то новеньким. Давайте зайдем к станкам, пройдем уже здесь прям вот. Ты давай на эту сторону и вон туда сейчас пойдем. О, да, классно. Профессиональная работа оператора, который не знает, куда мы пойдем и что мы будем делать, но ему все равно, потому что он может все. Давайте еще раз поговорим о том, что у нас есть лазер большой, еще один большой лазер для работы с металлическими изделиями, есть гравер, есть лазер для неметаллических изделий. Количество этих лазеров будет только увеличиваться. Сейчас мы тоже ждем, скажем так, определенную аппаратуру. Вот все это место, где сейчас стоят строительные материалы, оно будет наполняться станками. И многие из этих станков уже появляются. Вспоминаем о том, что для работы лазера нам необходим чиллер, системы, скажем так, фильтрации отходов. Стоят, временно это линия с
сборочного участка двигателей, но там сейчас проходят работы по монтажу как раз-таки системы вентиляции, пока сюда поставили. Стоит установка термопласт-автомат, предназначенная для отливки корпусных деталей из пластика, для углошлифовальных машин, для других продуктов, которыми мы будем заниматься. Шкафы добавляются новые. Также для складирования инструмента, резаков, фрез, всего, что необходимо. Аккуратней. Здесь уже организовано рабочее место. Станок прошел пусконаладку. Первую партию валов на мотор-колеса мы вам уже демонстрировали. Это станок фрезеровочный. Также укомплектован он специализированным инструментом. Понятно, ключа нет, к сожалению, не покажу вам, что есть там, но ничего страшного, потом мы это изменим. Станок работает в 4 координатах и даже в 5 на самом деле. И как бы очень хорошая машина, для наших задач ее более чем хватит. Но, конечно, будут и другие. Вот сейчас мы уже тоже видим станки, которые пусконаладку прошли, это уже токарное оборудование. Сегодня с ними не работали еще, пока их заставили тоже вот строительными материалами. Две абсолютно одинаковые машины. Планируется парк опять же расширять. Это только начало. Мы с вами видим нескончаемую вентиляцию. Продолжается монтаж систем трубопровода. Вон новые трубы устанавливаются. Вот в этом помещении мы с вами давно не были. Давайте посмотрим, какие изменения. Опять же, по потолку изменения коснулись установки постоянной системы освещения, также вентиляционные коммуникации, электрификация, еще, скажем так, будут добавляться определенные лотки, и по стенам были смонтированы радиаторы. Вот она, система трубоснабжения и так далее. В литейку мы с вами сейчас не пойдем. Я думаю, в следующие разы, но там тоже над потолком идутся работы. Ждем возвращения станка с ремонта одного. Это универсальный токарный станок. Скорее даже с наладки. Он был на техническом обслуживании. И я думаю, сейчас кадры переместятся на 3-й этаж, и вы увидите, как происходит, или уже на текущий момент произошла, стяжка, сухая стяжка пола. Готовим напольное покрытие, а точнее, правильно сказать, продолжаем его готовить к принятию дополнительных производственных мощностей. И также сейчас, благодаря тому, что в, скажем, таком наладочном режиме был запущен большой лифт грузовой, ребята смогли, благодаря его использованию, забросить достаточно большое количество отделочных материалов, достаточно большое количество вентиляционных систем, коробов и так далее. И работа на 3-м этаже закипела еще большими темпами. А на сегодня у меня все. Также стоит, кстати, сказать, забыл упомянуть, что съемочная студия сейчас тоже находится в переезде на Новые площади. Будет временно располагаться на выставочном пространстве. Мы ждем, пока сформируются рабочие места, скажем так, принимаем в этом участие. Данное видео записываем в экстренном формате, не со всеми нашими возможностями, скажем так, но надеюсь, что в ближайшие дни, на этой неделе мы должны все эти подготовительные нюансы утрясти, завершить, и студия заработает в полноценном своем режиме. Вам спасибо за внимание, за поддержку и до новых встреч!